1984 году я родился на юге, в Ростове-на-Дону. Когда в нашей земле мне было 1.5 года, меня никто не ждал, история не сбавляла хода. Когда Чикатило резал в Ростове лети, я с опаской смотрел на незнакомых людей. Когда в Чернобыле была ядерная зима, у меня была еще хорошая память на времена. Танки стояли около Белого дома, а я в Ростове наблюдал, как дерутся 2 соседних района. Когда в 90-е делили природные ресурсы, я учился в школе и был даже не в курсе. Страна выбирала яйца, оба раза, а я на химии изучал разницу между нефтью и газом. Страна возможностей, определенного круга людей, время станок, решений и больших детей. Потом, вручая дипломы в университете, декан сказал нам, мол, простите, дети, не знаю, кто кем станет и куда пойдет. Перспектив нет, надеюсь, это пройдет. И жить в прошлом уже совсем не получается, за будущее страшно. И мы теряемся в толпах людей, разбросанных по городам. Мама, папа, привет, не знаю, как вы там. Я был на Болотной площади, я выступал на Сахарова. Было много разных мыслей и чувством страха, что ни к чему хорошему нас это не приведет. Но история двигается и двигает нас вперед. Кому-то наплевать, и кто-то сомневается. Да я и так в курсе, что дерьмо в жизни случается, встают нервы. Я тоже понемногу сою, все больше говорю в песнях и меньше пою. И думать о судьбах Родины я тоже устал. Здесь хорошего финала мне никто не обещал. Да в чем их смысл ждать конца света, как холодную осень после жаркого лета? Ведь жизнь бессмысленна, и если так жить, ты бросаешь курить, чтобы в итоге забить. И какая разница, какие цели, если двигаться медленно? Еле-еле, какую надежду тебе внушает вера, последнее прибежище лицемера. Мне страшно смотреть этой правде в глаза, но смерть — это уже навсегда. Куда уходили твои жалкие годы? Вступление этой песни станет частью года. История не имеет обратного хода. Сейчас октябрь 2023 года, и если жизнь игра, и мы все в нее играем, то время, в котором жить, мы не выбираем. Если жизнь игра, и мы все в нее играем, то время, в котором жить, мы не выбираем. Если жизнь игра, и мы все в нее играем, то время, в котором жить, мы не выбираем.